Привет, это Ярослав Данильченко, и мы на втором занятии мини-курса по фотографии. В прошлом видео мы говорили про съемочный процесс, про организацию рабочего пространства и начали говорить про обработку. Сейчас мы продолжим и углубимся в детали. Наша задача — придать максимальную сочность картинке, поэтому мы будем использовать средоступные средства в фотошопе. Мы обработаем изображение, почистим его и в деталях проработаем а, этикетку, проработаем фон и содержимое бутылки. И, что очень важно, мы должны уделить много внимания глубине пространства в этом объекте, чтобы проработать внутренний объем. Теперь нам нужно поработать с фоном. Для этой съемки мы специально выбрали максимально нейтральный фон, потому что на посте мы будем вырезать бутылку и корректировать его. Это делается для ускорения процесса работы. Фон не нужно вычищать и вообще потом проще работать с объектом. Мы закончили вырезать объект и теперь задаем градиент, который похож на исходное изображение. Это нужно для того, чтобы бутылка смотрелась естественно с новым чистым фоном и совпала и освещение, и тени. А теперь небольшая хитрость, как избежать лесенки в градиенте. Мы добавляем 5% шума, тем самым маскируя переходы. Здесь нужно поработать с чистотой цвета. Создаем корректирующий слой Selective Color и работаем с синим цветом. Выборочно его чистим, избавляясь от желтого оттенка. И в итоге получаем голубой с насыщенными тенями без лишних оттенков. Обратите внимание, если в инструменте Curves зажать Alt или Option, то мы будем видеть пересветы или недосветы, когда тянем ползунок. Это очень полезно, потому что на глаз бывает невозможно уследить за такими деталями и лучше доверять цифрам. Недосмотр этого момента может негативно сказаться при печати, поскольку на проблемном месте будет выбеленный фрагмент без информации о цвете. Далее следует работа с контрастом изображения. Мы настраиваем режим наложения Luminosity, чтобы не затрагивать цвет. Так достигается максимальный контраст между светлыми и темными участками фотографии. Теперь для наглядности давайте сравним исходники и финальную версию. Итак, мы закончили пост нашей бутылки и сделали акцент на ее содержимом. Также мы обработали стекло, этикетку и поработали над фоном. До встречи на следующем занятии, на котором я расскажу вам о приемах работы с цветом на посте.